Здравствуйте, меня зовут Марина и добро пожаловать на мой канал по вязанию и рукоделию. Обязательно подписывайтесь, чтобы не пропустить новые и интересные мастер-классы. Сегодня предлагаю вместе со мной связать вот такую повязку на голову. Вяжется она очень просто, справится даже новичок. Повязку будем вязать на размер головы 55-58 сантиметров. Вязать будем из пряжи Газал коллекция Викинг в 100 граммах 100 метров. Состав пряжи 70% акрила, 30% шерсти. Рекомендуется вязать на спицах 8 мм, но я буду вязать на спицах 4,5 мм. Также в процессе вязания нам потребуется иголка с большим ушком и ножницы. Также в процессе вязания понадобится крючок. Цвет пряжи 337. Очень красивый нежный оттенок, как-то назвать определенным цветом у меня не получится, поскольку это очень сложный, я бы даже сказала, цвет. Но могу сказать, что у меня этот цвет ассоциируется с цветом жемчуга. Хвостик нити у нас будет идти с правой стороны, а нить от клубка с левой. Одновременно на 2 спицы обычным способом набираем 21 петлю. 2, 3, 4, 5 и так далее. Набираем мы сразу на 2 спицы для того, чтобы нам было удобно снимать петли в первом ряду узора. Набрали 21 петлю, одну спицу достаем, переворачиваем и приступаем к вязанию первого ряда узора. Первую петлю снимаем, не провязывая. Далее все петли, кроме последней, будем провязывать лицевой. Последняя петля, мы ее провязываем изнаночной. Переворачиваем. Второй ряд узора. Первую петлю мы снимаем, не провязывая. Далее будем чередовать 1 лицевая, 1 изнаночная. Начинать будем с изнаночной. Изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. И так до конца ряда. Предпоследняя петля у нас получается изнаночная, и последнюю мы также провязываем изнаночной. Переворачиваем и приступаем к вязанию третьего ряда узора. Далее у нас будет повторяться третий, все нечетные последующие ряды мы провязывать будем все петли лицевыми, кроме первой и последней. Первую мы снимаем, не провязывая. Далее все петли провязываем лицевыми. Предпоследняя петля лицевая и последняя изнаночная. Переворачиваем. Четвертый ряд узора. Здесь мы будем чередовать лицевые и изнаночные. Первую снимаем, не провязывая. Далее начинаем вязание всегда с этой стороны с изнаночной. Далее лицевая, изнаночная, лицевая. Предпоследнюю петлю мы провязываем изнаночной и последнюю также провязываем изнаночной. И чтобы в дальнейшем не запутаться, смотрим, что с этой стороны у нас идут линии из лицевых петель. Значит, с этой стороны мы все петли провязываем лицевыми, кроме первой и последней. Первую мы снимаем, не провязывая, а последнюю провязываем изнаночной. С другой стороны, первую мы снимаем всегда не провязывая, далее чередуем 1 лицевая, 1 изнаночная. Всегда будем начинать с изнаночной петли и последнюю провязываем изнаночной, как с этой, так и с этой стороны. Я связала до желаемого размера. В ширину получилось 11 сантиметров.
и общая длина полотна 47 сантиметров. Посмотрите, как красиво эта пряжа легла в этот узор. После провязывания осталось вот столько пряжи. Я даже думаю, что еще на одну повязку будет достаточно. Далее приступаем к закрытию петель. 2 вместе лицевой, петлю возвращаем. Стараемся сильно не сжимать, провязываем свободно и так продолжаем до конца ряда. Остались 2 петельки, и мы их также провязываем 2 вместе лицевой. Вначале у нас остался небольшой хвостик, его не хватит для того, чтобы сшить повязку, поэтому побольше мы оставим с этой стороны. Вытягиваем. Я обрезаю нить от клубка. И вот такой хвостик получается. Далее переворачиваем повязку лицевой стороной к нам, складываем таким образом и края как бы вкладываем друг в друга. Разравниваем, чтобы у нас получились одинаковые стороны. И будем сшивать. Здесь у нас коротенькая нить, здесь мы делали подлиннее. В эту нить продеваем иголку и приступаем к сшиванию. Захватываем края. И получается, что нам необходимо сшить 4 полотна. 1, 2, 3, 4. В одну сторону и в другую. В одну и в другую, и так продолжаем до конца. Завершаем сшивание, обрезаем 2 нити, я беру с запасом и, используя крючок, я фиксирую нити по линии сшивания. Хвостики подрезаю, выворачиваем повязку. И вот такая красота у нас получилась.